Наргиз. Цветок, напоминающий человеческий глаз. В степи валун столетие солнце грело. Он на кургане, на семи ветрах был одинок. Порой небесный птах к нему слетал. Бескрайние пределы вокруг него простерлись, онемело давно здесь время. В мертвой тишине земля спала, и в беспробудном сне все краски выцвели. Лишь белое на белом сияло небо, был закат, горело в холодном зареве, приникшее к земле, пустое время в пепле и золе. Земля ждала, она давно хотела восторга влаги, но над ней висела сквозь поры проступающая соль. И сеял ветер поперек и вдоль сухие зерна высохшего мела. В степи валун столетия солнце грело, и белым камнем был отмечен день, когда над степью грозовую тень вдруг небо вылило дождем. Осатанело. И в этой мощной круговерти брызг прозрел валун. На мир взглянул он смело. Не знаю, что внутри его согрело. Он в этот миг похож был на наргиз.